Добрый день всем. Как видите, это старая дверь, которая от удара была смята. Она не подлежит ремонту. Сейчас посмотрим. Вот привезли новую дверь. Она гниловатая. Будем ее ремонтировать. Пока ее выставили все по зазорам, поставили, отрегулировали петли. Вот она стоит уже на месте. Зазоры все как бы отрегулированы. Но это 15-я, можно сказать 99-я. Зазоры там полпальца. Это вот удар. Этот порог будет меняться. Как бы кто видел до этого видео там с фотками, уже поменен порог. Все выставлено. Замок как бы все чуть подтирает дверь, но тут будет убираться одна прокладочка в замке. Как выяснится позже, она не потребуется ее уборки. Этой прокладочки все будет нормально и так. Регулируем петли, как бы можно сказать, вот этой трубой. Просверлив там отверстие на 13, мы ее прикручиваем к петле и регулируем петли. При ударе просто старая дверь потянула петли внутрь. Все это отрегулировано. Все как бы на месте. Сейчас будем рассматривать. При открытии и закрытии двери все работает как бы, ну, как и должно, в своих местах. Сейчас будем рассматривать саму дверь, в каком состоянии была дверь. Вот смотрите. Это сказали, что в хорошем состоянии. Я говорил, что гнилая, как бы лучше поискать другую дверь. Но сказали, без сварочных работ обойдемся, без ничего. Вот можете посмотреть лучше. Это уже там наложено шпакли, кто-то и ложил ее так, как бы можно сказать, лишь бы как-нибудь. Вот так. Ну тут вот герметик еще лежит посередине двери, так бы еще как бы посередине двери не сгнила, а вот края гниловато. Ну старая дверь на машине, которая стояла, она еще хуже, она уже в дырках насквозь. Может, они от этого отталкивались. Вот мы и расчистили всю шпаклю, которая лежала. Вот что мы видим на ней, на этой двери. Как хозяин попросил как-нибудь быстрее, сделали мы ему как-нибудь быстрее. Зашпаклевали стекловолокном, все это очистили, сверху универсалкой кинули, универсальной шпаклей. Это вы видите уже двери, где снаружи она шпаклевана, потому что это уже в грунте, как бы подгрунтовались, внутри подгрунтовались. Теперь мы видим это уже покрашенную дверь, полировка двери происходит. Вот замотовали мы дверь. Это молдинг, покрашенный в двух цветах. Кстати, он цвет не подойдет. Так, ребят, пока хозяев нет, покажу. Блин, выгнал вчера машину в гараже, забыл снять, не заснял. Показывал дверь. Блин, я не заснял, какая она была. Но там фотки будут старой двери, наверное. Видео. Вот порог, что мы делали. Ждем. Вот вся дверка, та, что была. Там фотки тоже будут выложены. Но я выкладывал. Молдинг, извините, какую краску привезли, в ту и покрасил. Видите, отличается, хотя есть он серая. Да и цвет, цвет. Это может полирнуть еще. Ну да, ее цвет. Это точно. Сейчас пока хозяева едут забрать. Все. Она жалуется, что ручка у нее не работала. Все. Закрывается. Вот как мы ее собрали. Все, он весь порог, все собрано. Как помните, вот отверстие вот резалось вот тут, менялся, и вот здесь вот на изгибе прям делался кусок, вырезался, по-моему, что-то не вытянешь. Днище я там покажу, фотки будут присутствовать. А так все, он закрывается. Открывается, закрывается. Сделали ручку, бесшумный замок. Ну, как все должно быть. Пишите отзывы, комментарии. Какую дверь привезли, такую сделали. Не надо писать говно ремонт.
Вот как покрашено. Повторюсь, это мое хобби, как бы маленький подзаработок и хобби. Я этим деньги основным не зарабатываю, я работаю на простой работе. Всем пока.